Маме надо Маме надо... Дядь, Дядь. Я... Дядь. я Максим, он Денис. Дайте его да. Вы, наверное, по вашей Да. Вы были Леонид? Я Дмитрий. Я Это Леонид. Блиц. Леонид Бурлака. Меня зовут Женя. Меня зовут Ваня. Меня зовут Наташа, ее зовут Надя. Меня зовут Кравчук Максим. Меня зовут Крывчук Максим. Нам пока по 19 лет. Вот в ноябре будет. 20 уже. Извините, можно небольшой корректив? Его, короче, Денис зовут. Эй, hey, бейба, подойди поближе, и не стесняйся, наклоняйся ниже, ниже. На Феррари красном я по городу лечу. Это же и крыши, там дождями небо дышит. Знаешь, ты прекрасно, что тебя я не хочу. Ничего мне надо больше. Ты меня узнаешь еще много, но В Одесі зібралося стільки різновічно обдарованих близнюків, що ми вирішили пустити їх до меладзе в купі. наконец настал тот час! Сейчас на кастинге у вас! Карма, карма, разве это я? Берег выбираю. В ритме хип-хоп, движется планета, лето, пляж, солнце, брызги моря. Это отражение черного прибоя. В ожидании чудес невозможный, постучится хоть кто-нибудь к ней. Я не умру без твоей любви, но только что-то болит в груди. Наверное, сердце мое не хочет тебя терять и ждать. К сожалению, вы не проходите во второй тур, но вам совсем немножко еще осталось для того, чтобы в принципе ре реализовать. Я верю, что они будут примы балерины. Вот в эту я верю. А здесь это не их сидят. З усіх близнюків найяскравішими виявились брати Борисенко, які прийшли на кастинг у Дніпропетровську. Вновь в твои глаз! Мы, как бы, два брата, мы хотим выступать за один номер, потому что это наша жизнь. Мы вместе по всей жизни. Я не кидал никого никогда. Я говорил только да! Иногда, иногда голодал, иногда, иногда пропадал. пропадал безутешно рыдал не рыгал. Почему? Потому что, что не пил. татухи не бил. Мы никогда не занимались музыкой вообще. То есть, э, по, по плану вокала Мы никогда не, э, не ходили. У нас не было на музыкальные школы, никакие вокалы. Моры. А, ты кидал! Ты кидал. Ты кидал. Да да. Ты кидал. Жюри что браты заслуживают, на то, чтобы продолжить борьбу у Кастингу на втором туре. Борисенко Александр, Борисенко Владимир пришли покорить фабрику звезд. Три для того, чтобы стать самыми лучшими близнецами в Украине, самыми известными, самыми талантливыми. На мой взгляд, это одни из фаворитов, в принципе, проекта, потому что они яркие, веселые, и, и у них есть уже определенные перческие задатки, с которыми тут специалисты поработают. И у них для меня очень важно, что они Вот у них глаза горят. Whoa, what вот, они очень трогательные, очень. И если у них будет какая-то более слезливая песня или какая-то, они будут очень трогательными. У братах в братах выкликало симпатию судью. Настороживало лишь одне. Занадто юными браты выглядят, как на свои 18. Меня немножко смущает, конечно, их возраст. Что они, ну, такие уже дети. В 18 годах паспортных, они находятся в 14-15 годах. А второй вариант, то, что они близнецы, это сразу два места на фабрике. Но я понимаю, что это не повод их не пустить в третий тур. А если мы будем по одному, мы не то, мы далеко не то, мы по одному пить толком не умеем. Мы даем вам возможность попробовать свои силы в третьем туре. Не осталось от тебя Только сердце боль И никто не виноват Что ушла любовь Прости за все На третьем туре кастингу Участникам нужно было показывать паспорт Це змусило братів Борисенко, зізнатися у злочині прямо на сцене. Ну а сейчас пришло время, когда уже пора сознаваться. Мы обязаны вам признаться, мы вам наврали. Можно так сказать. Мы написали то, что нам 18 лет, но нам 16 лет. Года мы не 90-го, а 92-го. Вот так вот. Такое зізнання жюри очень дуже розчарувало. И если раньше брати Борисенко были одним из фаворитов, то сейчас их подальша доля у проекте была под великим любовь, должна... Наши отношения, которые могли бы быть, начались с обмана. Вы нас обманули, а люди, обманувшие один раз, могут обмануть еще раз. Обидно, конечно, что мы набрали. Мы же не знали, что все так получится. Мы думали, что вот мы скажем, точно 18 лет, а потом, если уже вдруг уж так пройдем, то там уже признаемся. Ну, к вам огромное количество вопросов. И по вашим человеческим качествам. Мне кажется, вы еще совсем не окрепшие такие, знаете, вот птенцы. Назвать вас детьми уже нельзя, мужчинами называть вас еще нельзя. В каком-то вот таком переходном состоянии, которое, в принципе, достаточно опасно таких вот реалити-шоу. И, и непонятно, как вы на все это будете реагировать и что с вами там произойдет. Мы хотели бы вам дать шанс. Мы подготовим с вами песню. Вы споете эту песню. И с вами будет, собственно говоря, другой претендент на это же место. И за кого проголосует народ, Смс-голосование. Тут и проходит на фон. Вы будете на, за одну путевку бороться. То есть вы вдвоем, как одна единица, Я и да. это Спасибо. Конечно. Кровать одна, тарелка борща одна, ложка одна. Дали наш роди нам не писаны законы, а то завтра по замкаде те нам кажутся шутами. Голосование. Да, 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 А что это. же второй есть? Да. Знаете с кем? Нет. Угадайте. Кудрявый. С Пашей Ли. С Пашей Ли. Угу. О, с Пашей а Ли. А довольно-таки сильный заперник.